районом Чертаново-Северная, по Днепропетровской улице, с районом Чертаново-Южная, по Кировоградскому проезду, улице Подольских курсантов и по реке Городня. В октябре 1998 года был утвержден, ребята, как раз-таки герб района Чертаново-Центральная и гимн. История района Чертаново-Центральная уходит в глубину веков. Еще лет 200-300 назад между Москвой и Тулой рос дремучий лес. Через него от Москвы шел проезжий Серпуховский тракт. В местах пересечения тракта с речками возникли селения Котлы, Чертаново, Красное, Бирюлево, Бица, все знакомые нам названия. Название Чертаново ранее объясняли то ли балтийскими, то ли финскими корнями. А сейчас названия района чаще связывают с именем одного татарского мурзы, которого называли Чита. Он жил во времена Ивана Калиты и как раз перешел на сторону москвичей и был за это пожалован землей на берегах безымянной речи.